Да, там в РК, там все РК, говорит, еще эти, чё она там? Сковорки, блин, или что она там, что-то такое, как... Защитите стратегический раунд. Вот двойку. Начался. Ну, короче, мутила такие фишки, что офигеть, ну ладно. Она останется в моем сердце надолго. Вроде однерка наша чисто, да? Ну, относительно чисто. Ой-ой, они на Там помыл? По-моему, за кем-то там бежали за вами. Голову убил. Где-то есть наверху. Там есть на своем подсаде наверху сразу. Наверху Да, еще есть. снимать. Тихо, вон бегает петух. Они Ой, все блин. закрыли вообще, у меня просто нет. Почему ты на меня, блядь? А за кубиком ящик деревянный вот этот. Сидит. Ага, значит. Мост каменный, за зелом, автобус, каменный мост. Бля, Каменный мост. ладно, это маленькая цепля. Я слепой. Сейчас на единицу может быть зайдет. Мне на речке можно резать. Ладно, На дереве штурмовик. на дереве. Где Дерево, дерево? ушел. Ну, Отвернул. это где дерево? Переключай справа. Как? Через стенку? Чё, бля? Он же не видел. Дайте Я поставим. возле грузовика. На днерку заходит. Не, по-моему, на воду пошел. Влад, сейчас ты его встретишь, Влад. Влад, у тебя. Тресни Юльку. А я ж Прикрой. 80, что вы взяли? Володь, Смотри, прикрой, вот смотри Володя, справа. ты просто прикрывала. Не переживайте. Двойку, идите, парни, не дайте поставить. Вот он на двойке, прям на двойке. Прям на двойке сейчас. Прям на двойку, быстрее. Ну заходите, чего вдвоем-то резаете? Мы уничтожили Хороший отряд такой. врага. Я в Победа дырку за нырнул, нами. понимаете, Отдыхай. как родили, только взяли обратно. зашли. Защитите стратегические объекты. Раунд Короче, Не начался. ликвид. я о чём. Я в отверстие Защитить. нырнул и меня обратно скинули. Бля, не ваншот дал. Он прошел. А шо, у тебя все, печалька прошла? Не, хуёвит, но я понял, надо забить. На оке. А, Почти так же, Лаки как и двое. заебись. Это последний мини-вэн. день, да? Шура, но? Бомба установлена. Нихуя, там двоечка там. Там двоечка. Ребят, двоечка. На мосту. Да шо ж, Димон, ну там два, еще. Ну так я двойку сделал. Просил двойку я сделал. Просто показали одного голову, а другой там. О, блядь! Дырка, план двойки, медик. Я тут тебе опять говорил. Я тебе даю. Заходите, ёбаный рот. Вот Шура, что тебе сейчас не понравилось, то, что я инфу говорю? Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Братишка, До скорого. Если бы Защитите еще фрагов не стратегические пить, объекты. ну ладно. А вы видите, Раунд Назаряна, начался. это брат, Моя тетя это. это брат мой твой. У меня. Ёб твою мать, они все тут. На тройке, все, на тройку. Ой, Лаки. Что я там прокинул тебе? Я заметил. Я слепой. А я в жопе лазю рукой. У меня тут это. У меня все тут еще прокинули, поверхность. Я слепой, прикройте. Двое на тройке там. Еще снайпер, еще Гога. план, справа. Ой, блин. Еще. Застрял в дырке, блин. Они все возле опушки. Не, это Димон, это на фон. каменном мосту. Димон, блядь, Димон, давай это не комбо, задумайся. чувствую. Комбо. Каменный мост, Димон. Димон, они тебя выебут за уши, сливайте. Бомба установлена. Прячься где-нибудь что-то. Наш отряд уничтожен. Я же сказал. Миссия Ну, провалена. он бил, да. Прятался. Все. Защитите Прятался, стратегические блин. объекты. Тебе показалось.
Он Раунд начался. Еще как-то с Милана можно было бы как-то пинтернуть. Граната! Это двойка, ребят, я чувствую. Да, двойка, да-да-да. Правильно чувствую. Помогите мне, двойки, все сюда. Что вы помогаете, ребят, на плей? Чего? Подожди, а где это? Как это? Он прострелил через мусорку. Какую мусорку ты труп? Посмотри, где лежит. Так я вижу, Как? он через мусорку прострелил. Подожди, стой. Тут, Враг Через уничтожен. тут блядь, деревянный стены кусок. Какую Да-да-да. мусорку он простелил? Да, я понял. Защитите стратегические Просто ты мне объекты. показываешь немного в другом месте. Опять Мираж, насилуют. Раунд начался. Это один. Давайте двойку, заходим, все. Один. Пускай ставят там что будет. Да, двойка опять. Есть. Скиньте тут второй этаж, пожалуйста. Давайте сюда на однерку резко. Быстрее. Заходите. Этих двое. Еще один. На тракторе. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Всех спиздили. Взорвите один из объектов противника. Куда? Какие Вот два. снайперы, парни, Раунд встать. начался. Бомба взята. Ебать, кто будет стрелять? Я, блядь, сдулся. Ну ты один. Шурки, я постреляю. Игрок с бомбой убит. Я уже пострелял. Минус 3 на пленте. Давайте, снайперы, давайте. Давайте, включите свой мегаскилл. Ёб твою мать. Серега, они под тобой трое там. Снайпер Блядь. такой. Меня решает. Вот так. А ну что, блин, за бред? Я ж мог дыню зарядил. Нам лишь не надо ставить. А мы тут меду зарядили каждый в дыню. А Ну, что-то он факт, Димон. посмотрел. Я в него не верю. Чем ты наверх залез? Тут нету никого, можешь даже не смотреть. Под тобой. Есть предположение. Тебе кажется ставить. Смотрите. Вроде ты прав. Нет, Ой. совпадение. Давай быстрее. АИХ. Надо было взять АИХ. Вместе не стреляй. Бомба взята. Тихо. На втором Сзади, сзади. Команда противника разбита. Ну, это рандом, ну да ладно. Шот нахуй. Пизда, кидайте на него. Установите бомбу. Рандом был. Раунд бомба взята. Турик. Граната! Я Собственно. не знаю, что это было, я обосрал. Который. Бомба потеряна. Во дворе. Кстати, Влад, тройку я перепутал, где тройка. Бомба Влад, тройка взята. это где Володя. Слышь, Эвелин? Вот где мы сейчас все находимся, вот эта тройка. Я перепутал. А там двор. Похуй. Послушай меня, сынок, всем похуй. А, вы чё? Ну он тоже стоит, ребята! На каменном. По каменному бежит. Володь, справа. Рассмотрите. Стены и Благодарю за каменные. Почему? Под тобой. Тройка. Там же. Слепой нахуй. Вода. Уходи на. На сене. Прыгай. Хорош. На сене. Сзади. Дима, сзади. Снимаю. Все Снимаю. бойцы противника убиты. Ой, Мы ёбаный победили. А кто снимал? Инженер? Я... Взорвите один из объектов противника.
Ты был наготовиться? Раунд начался. Ты Бомба знал, что я взята. тут промажу? Нет. Я был в тебе уверен. Как мартовский кот. Слева, бля, упал, бля. Слева снайпер. Игрок с бомбой убит. Там Поднять справа можно? такой... Нет, нет, они все тут палят. Снайпер тут стоит за машиной. За окой? Все, отошел. Вернулись вдвоем. По-моему, упал. Уже упал. Ой, минивэн! Я же сказал, что он уже встал. Нахуй все Минивэн, Володя! Сзади, Володя, сзади. Вся наша команда Он спереди и уничтожена. сзади. Мы Я проиграли ничего не раунд. сделал. И спереди, и сзади. Он за тебя 2 раза промазал. Установите бомбу. Кто вот этот Пошлите штурм? двойку, давайте. Раунд начался. Что нам Бомба за взята. атаку еще делать? Залезть на домик и там сидеть? Я предлагаю. Я вот здесь буду стоять, ребят. Тут буду отстреливать. Он у нас бомбой там стоит. Ничего страшного. Возле трактора установи бомбу. А тройка? Слева. Я не благодарен, не стоит. Ну да, я Я боялся. я молчу. Вы Второй этаж, второй этаж мне можно резать перемычку. Бомба Меня установлена. снимут слева. Ясно, ну это ничего. Бля. С домика выбежал. Сверху. Вы не переживайте. Обезвреживайте. Ну давайте снайпера выключим все. Ну зачем вы такие вот ставите? Бомба обезврежена. Мы проиграли. Ребят, вы можете их просто Установите бомбу возле одного из подождать. объектов. Да. Давай, ребят. Один Раунд команда. начался. Вот это вот хуйни, блядь, одни стоят, одни бегут. Не надо, подождите их все вместе. Я подрачу пока, подожди. Я аж обосрался. Игрок с бомбой Я убит. подождал. Бомба взята. Речка, речка. Речка, да, речка есть. Я еще подождал. Вообще еще там буквально пару Сейчас, секунд. подожди. Снайпер. Протирас. Мимо. Второй этаж, снайпер. Идет справа. Аллилуйя, мы затащили. Резко, резко. Ебать. Как он меня так смачно. Свепрякина. Слава Ебашко. Богу. Держись. Я Я такой уж думала, здесь я подлетаю на останусь. 2 Спасибо. Мы километра. уничтожили отряд врага. Победа за нами. Крысил свепрем за голову. Но я не обоссал. Опа, Я такой слышь, взял, они прям- они въебал прям- его в они- лоб, они- нахуй. Как котёнок. Они... Блять. Они прям наши карты ставят. Прикол? Окраина, мосты. Ай, блядь, я радостный.